Бисмиллахир-рахманир-рахим. Обращение к молодежи чеченской и ингушской, к братьям и сестрам. Сабару лораво, сухалу ваву. Садошны. Шоладо дош. Холодале бакле амдал ецугей. Молодежь ингушская, молодежь чеченская, братья и сестры, вы получили свою жизнь, наследство от нас, ваших старших. Вы наследуете и нашу трагическую судьбу за 2 последних века. Она у нас была общая до самого начала 21 века. Оглядываясь назад, мы, ваши старшие, видим горящие поселения, толпы изгнанников, бредущие по лужам крови, и трупы соотечественников. Еще не забыт памятный 1944. Казахстан, Средняя Азия, холод, голод, тиф, ностальгия и десятки тысяч наших общих могил, чеченских и ингушских. Густые леса чуртов, а под ними деды, отцы и матери, чеченцы и ингуши, братья и сестры. Так неужели же все это можно забыть ради того, чтобы поживиться куском земли, отнятого у родного брата? А что произошло на самом деле? Давайте говорить откровенно. По сегодняшней терминологии название тому, что произошло в наших горах, провокация с целью столкнуть 2 братских народа в кровавой схватке. Только остается большой вопрос, какую выгоду хотел получить автор этого преступного деяния. И в Чечне, и в Ингушетии много здравомыслящих людей, которые пытаются уберечь людей от беды. Но кое-что злодею удалось сделать – вскипятить страсти. Нам, старшим Ингушетии, нелегко успокоить вспыльчивый пласт молодежи, которые взывают к отражению агрессии, как они это понимают. Нас удивляет преспокойное поведение федеральной власти, для которой достаточно одного звонка, чтобы остановить эту вакханалию. Неужели спецслужбы не удосужились довести до Москвы то, что происходит? Или не слыхали, а может, не видели? Но вот если какой-нибудь губошлеп из ингушей или чеченцев отпустит бороденку, мигом все услышат и увидят от Магаса, Грозного и до самой Москвы. А меры примут радикальные. Тут везде только и слышишь про то, что творится в Эршты, Мержи и Ялхорой. Психоз. Слухи самые невероятные. Приведу 2 из них. Я это делаю специально, чтобы показать нелепость этих слухов. Первый. Чеченцы, дескать, после 2 войн с Россией, получившие статус форпостов, воспользовавшись своим превосходством и слабостью ингушской власти, совершили захват ингушских земель в горной части, рейдерское вторжение на государственном уровне. Второй слух. В стране кризис, жить становится труднее, нарастает ропот недовольных, нужен громоотвод. Лучше, чем ингуши и чеченцы, не придумаешь. Вот, мол, они виноваты во всем. Странная логика этого слуха поражает меня своей нелогичностью. Ну, допустим, мы здесь передрались, и не дай бог выдали на гора энное количество трупов. Ну и что? От этого на города и поселения Российской Федерации с неба посыпятся всякие блага в виде иномарок, колбас, уютных квартир и модной одежды. В тяжелой экономической ситуации стране нужна не простая, а абсолютная стабильность.
малейшая дестабилизация в любом уголке грозит бедой всей стране. Не думай, чтоб там наверху таких бездумных олухов допускали к ответственным постам. Слава Аллаху, еще ни у кого из носа не потекла кровь. Пора этот огонь тушить, чтобы не перерос пожар. 9 сентября Народное собрание Ингушетии выбирало главу республики. Почти единогласно избрали Юнусбека Евкурова. И тут же, как говорится, не отходя от трибуны, провели церемонию инаугурации. Ситуация такая, что тянуть с этим делом сейчас неразумно. Республика замерла в ожидании, что предпримет глава, чтобы ситуация разрешилась мирно и по справедливости. Легко ему не будет, но есть надежда, что авторитет героя России и высокий рейтинг опытного руководителя помогут ему выйти из данного положения с честью. Юнусбек – боевой генерал, генерал полевой, а не камерный. Звание Героя России он получил, не сидя в кресле уютного кабинета с эксклюзивным телефоном. Его заслуги перед государством – гарантия, что его выслушают, поймут и помогут. А это всего-то и нужно один коротенький звонок, который скажет «прекратите». А Юнусбек не из тех, кто с бульдозером и бронетехникой попрется на рейдерский захват территории соседа. Он ингуш, ему чужая земля не нужна, но свое должен отстоять. Мы же тоже где-то должны жить. И ингуши, и чеченцы прекрасно знают, где жили их предки. Для этого достаточно прочитать эпитафии на чуртах. Так в чем же дело? Ингуши и чеченцы, не забывайте, что вы братья и сестры. Не идите на провокации и не поддавайтесь на провокации. Воздержитесь от взаимных упреков и оскорблений. Все уляжется на свое место, как бы нам потом не было стыдно друг перед другом. В истории человечества много случаев, когда из-за подобной провокации самые близкие становились непримиримыми врагами. Да, лорд Олдвей, сабр, сабр, сабр. Небольшое отступление. Нас, ингушей, не понимают, почему мы такие терпеливые и законопослушные, хотя сам закон чуть ли не объявлен вне закона. И почему любое потрясение в государстве мы, ингуши, воспринимаем как личную неудачу. Может, под российским флагом мы обрели счастье? Увы, до счастья так же далеко, как от Магаса до Техаса. Но мы не видим для себя другой перспективы. Ее просто нет на нашем горизонте. Благоразумие подсказывает нам, что надо устраиваться данной реальности. Вот и все. Напоследок еще раз повторяю всем понятные слова. Сабр, сабр, сабр. Над нами Аллах, под нами родная земля. Ее хватит на всех нас. Дал зулмах, лорд Олдвей.